Ребята, посмотрите, черемуха цветет. Вот если бы сейчас я не вышла в магазин, я бы и не увидела, как цветет черемуха. А запах-то какой. А рано цвести ей-то. Какая черемуха. Здорово, класс. Ну и, конечно, как цветет черемуха, всегда холодает, правда. Но на улице вообще тепло. Просто ветер такой вот какой-то неприветливый. А так, в принципе, класс. Привет, друзья. Сегодня выбрались мы в магазин. Сегодня воскресенье. И как раз прогуляемся. Мы идем на 31 квартал. Там и АТБ. Также надо зайти, как его там называют. Ой, ветер такой. Сейчас я переключусь. Ветер сильный, так что лучше так я буду говорить и показывать панораму. Вообще так красиво, посмотрите. Храм стоит. Все уже так позеленело. Вообще деревья оделись в свои зеленые листочки. Здорово. Короче, идем мы на 31 квартал. Будем скупляться там, так как туда идти немножечко ближе, чем на Даманский. Там также есть Ева. Мне надо в Еву зайти. Ну, посмотрим, что нам удастся там купить. И давно уже я не прогуливалась. Какое счастье. А это что цветет? Ну, наверное, тоже вишня поздняя. Посмотрите, как красиво. Какая зелень. Вообще класс. Просто класс. Храм открытый, я смотрю. Ворота открыты. Люди туда заходят в масках. Ну, поминальные дни сейчас идут. Ну, вот так прямо мы будем идти. Ой, друзья, просто невыносимый ветер, такой прям холодный, меня шуша надуло. Я косынку свою шарфик повязала хоть чуть-чуть, уши прям аж уже болят. Стоечку подняла. Правда, что холодно, ну как холодно. Короче, ветер ледяной. А так вроде как тепло. Вот я иду, мне вот тут, ну, как бы жарковато. Но как подует ветер, то все. Вот так мы идем. Люди тоже идут пешком. Автобусы ж не ходят. О, как все цветет красиво. Назад, наверное, через посадки пойдем. Не знаю. Ну что, пришли мы на 31 квартал. Так, быстренько, шустренько. Сейчас пойдем в АТБ. Ну, в принципе, будем скупляться. Может быть, кому-то интересно будет посмотреть, как смотрится наш 31 квартал. Там поле, терриконы. У людей есть свои огородики. Ну, а здесь уже многоэтажные дома. Приближаемся к Экомаркет. Есть. Ближе, чем Даманский. О, видите, меня сшибает с ног. Сделали закупочку в АТБ. Так, неплохо прикупились. Сейчас Денисочка отдохнет, а я пойду в Курицу Рябу. Надо купить кое-что там. И будем двигаться домой. Такой парк тут классный. Розочки, кусты посажены. Такой парк у нас тут. Ладно, пойду я сейчас. Скупилась я. Ой, мы с Дениской сидим тут. Отдыхаем на лавочке, любуемся природой, красотой и отдыхаем перед дорожкой. Сейчас навьючимся и пойдем домой. Сижу и смотрю на эти прекрасные березки.
Они всегда мне нравились. Когда мы жили здесь на 31-м квартале, здорово было. Знаете, мне что-то хочется здесь проживать. Здесь так все удобненько, магазинчики, какие надо, все прям рядышком. Не то, что на 40-м центре. Жаль, что у нас нет АТБ и Евы. Было бы вообще классно. А тут все сосредоточено. И вообще так уютненько, зелено. По ту сторону Дениска, селфи робот. По ту сторону поле, а по эту сторону дома. О, да, надо нам спешиться, наверное, пообещали дождь сегодня. Давай, Денис, идем. Правда, дождь начнется, будем как мокрые куры. Вот наша родная 6-я школа, где ходили наши детки Диана, Денис, Илюшка в 1 класс. Родная, потому что мы к ней уже привыкли, сколько ходили детки, тут учились. И сейчас мы направимся домой. Этот раз мы пойдем не по центру, а вот через посадку, как бы так. Потому что по ту сторону посадка, а по ту сторону частные дома. Денис отдыхает. Наши сумки. А идти еще идти. Но это ближе, да, Денис? Ближе, сюда ближе идти, так что пойдем вот этой вот проселочной тропинкой, дорожкой. Ну что, Денис, переотдохнула? Ну сейчас как вот смотри, тянет туча. Пойдем, наверное. Чуть-чуть переотдохнем. Покажу вам тут нашу природу. Вот здесь частные дома. Вот так расположены. Такая дорога. Да, Дениска? Устал? Ну как, нам далеко еще идти? Нет. Что вон? Где-то мы тут коз где-то пасли, да, помнишь? Туда, чуть дальше, если пойти. Туда дальше идти. А, так еще идти. До улицы. Вот все это уже. Там, где наша улица. Понятно. Посмотрите, это поля засеяны, по-моему, пшеница. Ну, короче, что такое посеяно, но уже не подсолнух. В том году подсолнух был посеянный. Похоже, там что-то другое. Ну что, отдохнули? Нет? Отдохнули? Пошли. Неохота. А тащить надо. Чуть-чуть прошли уже. То нога болит, у маме рука болит. А тут уже вот и 40-й. Рукой подать. О, я рукой подала и уже 40-й. А там наша улица и дома. Еще чуть-чуть, Денис, осталось. Еще немножко. Глянь, как ветер забывает. И на столбе свет горит. Нормально. Экономия электрики. Угу. Легко тебе идти? Это увлекательно. А тут такие дома. Я вам покажу, какие дома у нас здесь. Разные есть. И маленькие, и большие. Большие мы уже прошли. Дворцы. Дворцы. Где наша улица? Иван Сусанин. Вот она. Хорошая прогулочка, прям шикарная. Дениска возмущается. Я не Иван Сусанин. Да ладно так, сказала. Мог бы промолчать. А вот и наша улица. Вишневая, да? Ой, еще нам идти до нашего дома. Зарядку делает.
тюльпанчики какие растут. Ладно, Дениска, догоняй. Беру я свою ношу и вперед. Мы уже дома, по крайней мере, на нашей улице. Ну что, друзья, еще раз привет-привет. И будем распаковку наших покупочек или обзорчик, как правильно сказать. Я сделаю обзор таким образом, потому что там не поместится очень много разных покупок. Ну что, будем смотреть, что мы сегодня купили. Так, ладно. Мы покупали в ВТБ. В ВТБ всегда как-то, вот, ну не знаю, мне нравится в ВТБ покупать. В Экомаркете мне что-то не очень. Там даже некоторые продукты и некоторые вещи дороже выходят, а там чуть-чуть дешевле, можно сказать. В Еву я зашла, но ничего там не купила. И также я купила... Ну, короче, буду рассказывать и показывать. Так, я не знаю, то, что я буду доставать, то и буду вам показывать. Наверное, скорее всего, из побыта, для побыта там, для домашнего обихода или, как сказать, химия и все прочее. Взяла я вот такую вот серветку или салфетку, чтобы полы мыть. Та уже почти израсходовалась. Можно, конечно, и футболки старые использовать, но мне почему-то нравятся именно вот такие. Они хорошо впитывают влагу и там вытирают насухо. Мне они понравились, я беру такие, так как мне вот это удобно. Так, взяла также перчаточки, вот такие вот. Нет, своя линия, рукавички. Это размер S для Дианочки. Где-то мои рукавички лежат. Ну ладно, достанем. Дальше взяла я вот такие пакеты с ручками. Вот такие пакеты с ручками. Потом еще пакеты. Это с завязочками пакеты для мусора тоже. Дальше еще пакеты с ручками. Дальше. Ой, хоть бы ничего не разлилось и не порвалось на этот раз. Взяла я для стирки, добавлять, чтобы был вкусный запах и мягкие вещи. Кондиционер вот такой. Ленор, по-моему. Я думаю, вам видно, да? Сюда поставим. Дальше взяла туалетную бумагу, рулон, тоже заканчивается. Дальше взяла я мыло. Вот. Точно мыло? Нет, это не мыло. Это салфетки антисептические или антибактериальные. Взяла таких 2 штучки, где-то лежат. Так, дальше взяла я жидкое мыло, уже заканчивается. То мыло очень хорошее, которое я покупала в Еве. Там литр, по-моему, был. И еще до сих пор используем. Вчера я перелила остаток, как раз полулитровая получилась. Но взяла еще вот. Это уже в АТБ я взяла. Крем-мыло, персик и жожоба с глицерином, да, зволоживающим молочком. Как раз для рук нормальненько будет. Так, я взяла таких 2 штучки. Ну, чтобы потом не бегать. Уже раз принесли и все. Так, у меня закончилось прям в тютечку закончился Доместос. Я взяла вот Доместос. На этот раз такой вот освежающий. Так, поставлю его на пол. Не буду его на стол. Так, взяла также, у нас точно закончилось, прям в день закончилась Ферри посуду мыть. Взяла чайное дерево и мята. Нижние руки тут написано. Сейчас все ищу, чтобы щадящие были для рук. Вот. Потому что весна, руки тоже шерхнут. Но, слава богу, в этом году руки мои, ну, нормальные. Я их кремом мажу и ухаживаю за ними. Так что пока не шерхнут. Хотя и в огороде колупалась, можно сказать. Взяла хозяйственное мыло. Ну, так, может, что руками простернуть надо будет. Иногда-то вот, кстати, маски я вязать собираюсь, друзья, потому что те уже заканчиваются. Так, что тут еще? И, конечно, еще салфеточка 2. И перчаточка 2. Это мои перчаточки М-ка. Так, перчатками мы и бытовой химией затарились. Дальше еще сумочку будем разбирать. Так, зашла я
курицу рябу, взяла мяско. Сейчас я покажу, что. Так, тут у нас мясо. Здесь у меня филе бедрышко. Как называется? Частигно? Не, ну что мелю? Это фарш. Тут у меня фарш, будем делать тефтельки. А вот они уже стегнушки, бедрышки и филе. Тоже будем вкусняшку готовить какую-то. Ну, потом узнаете. Во влоге, думаю, вам потом расскажу и покажу. Если совпадет с тем моментом, когда я буду снимать. Потому что, когда я готовлю что-то такое, ну, тогда я котлеты приготовила с того фарша, а я не снимала видео, так что оно к вам не попало. Но котлеты были вообще вкусные. Так, в АТБ я взяла полотенчики такие вафельные. Вот такие полотенчики. Ну, вот такого цвета пару штучек. И вот такого цвета, ну, одна штучка. Ну, на кухне, вы сами понимаете, хозяюшки, что нужны полотенчика. Вот, приобрела. Так, дальше взяла я чаек. Вот такой вот чаечек. Зеленый чай. Сами будем его заваривать и пить. Я думаю, так и дешевле, и лучше, чем в пакетах. Неизвестно, что в пакеты насыпают. И взяла вот такой чай мятный. Не знаю, мне еще в огороде мята моя не выросла. Будет она или нет, не знаю. Вот пачечку, по-моему, 4 взяла. Чаек. Так, все тут уже наскладировала. Мама, падает все. Так, дальше взяла я томатов. Это я взяла на борщик, а это буду готовить, добавлять в некоторые блюда. Так, сюда положим. И взяла в Экомаркете яйца. Ой, в Экомаркете. В АТБ. Вот. АТБшные яйца неплохие. И такие довольно крупненькие. Взяла 5 десяток. Что такое? Хочешь яйца? Яйцоеды. Так, дальше сейчас и следующую сумочку будем растормашивать. Также я в АТБ взяла себе пояс. Видите, какой поясочек красивый, чтобы штаны не слетели, друзья. Похудела я, с меня джинсы спадают. Думала по дороге, вот тут пыталась раскрыть, одеть, но махнула рукой. Так дошла, не сползли штаны, брюки, короче, не знаю, вот такие. Вот такой вот. Так, это все в АТБ взяла. Все, ищу венчик купить. Но не знаю. Вон она через интернет заказывать. Но из одного венчика платить заказ как-то не хочу. Кстати, ни тетрадок не купить, ничего не купить, ничего такого нет. Я не знаю, может быть, кто из наших местных смотрит, подскажите, где можно тетрадки купить, альбомы, ну, такой канцелярии. Допустим, от Илюши уже тетрадки заканчиваются. Где он будет писать, не знаю. Ну и Диана там. Стаканчики взяла. В АТБ они намного дешевле, чем в Экомаркете. И здесь и не совсем-то и 5 штучек. Вот такие стаканчики. Будем помидорчики уже скоро пересаживать. Несколько штучек взяла. Вот. Сейчас наскладирую. О, сколько. Так, и куда все ложить? Тут гора всего. Дальше взяла я, хочу супчик рыбный. Дети уже давно просят рыбный суп сварить. О, уже радуются. Рыбки, да, рыбки. Обожают рыбки. Так, взяла я сгущеночку такую. Сгущенку, будем блинчики печь. Да, блинчики, оладички, оладушки. А еще я взяла, посмотрите, вот такая вот сеточка, или, ну, москитная. Это на двери будем вешать, так, чтобы мухи не залетали и так далее на входные. Чтобы все не полетело. Да, она вот зеленого цвета. Там было бежевого цвета и зеленого. Я выбрала зеленого. Так, взяла пару хлебушек, буханочку таких вот. О, ну прям счастье такое. Хлеба не видели, бедные дети. Так, куда мне хлеб притулить? Я не знаю. Сейчас, секунду. Там у меня мальчишки на заднем фоне комментируют. Так, взяла я молоко. Молоко! Это будет блинчики печь. Молоко. Да, молоко. Своя линия. Не, наоборот, это кефир. Вот это кефир. Это будет
Это мы что-то испечем вкусное. А это молоко на блинчики. Так, и взяла еще молоко. Вот еще взяла молочко. Ой, как радуется. Молоко. Так, и сахара взяла, так как уже сахар заканчивается. И все пусто, больше ничего нет. Вот такие у нас, друзья, покупочки, закупочки. Спасибо, что вы были с нами, прогулялись с нами. Конечно, погода сегодня нелетная, но дождика так и нет сейчас, а ждем дождика, потому что очень нужен нам дождик. Я буду с вами прощаться, так как влог затянется, уже сегодня снимать пока ничего не будем. Если живы и здоровы будем, то завтра будем снимать наш новый день. И всем вам крепкого здоровья, хорошего вам дня, вечера и всего-всего самого наилучшего. Так, всем пока, до новых встреч. Денис тут вопил, дождь, дождь, вот вышла дождик. Чуть-чуть покапал дождик. Может быть, больше будет дождя. Ну, мало дождя. Ну и так уже холодно, нам буду печку топить. Ой, дождь-то какой! Мама моя, играть было, я не успела град снять. Ляша творится, дождь, ура! Дождь, а где град? Там град такой лупил. Да, все выскочили, смотрят, мамка верещит. Класс! Дождик, неужели дождик? У меня сердце выпрыгивает из грудей. Здорово-то как! Дождь, ливень! Вот это класс! Вот это огород польет теперь, а? А град я не успела снять. Град. Он так быстро.